Мой дедушка во время Великой Отечественной войны был командиром стрелкового взвода. Его батальон входил в состав 3-го Украинского фронта, и он участвовал в освобождении Одессы, Молдовы. Он был примером, оставался примером для своих подчиненных. За период войны у дедушки было 5 ранений. Но, опять же, несмотря на это, дедушка не сдался. И орден Великой Отечественной войны 2-й степени он получил как участник штурма Рейхстага. День Победы – это самый святой и самый важный праздник в нашей семье. Все старшее поколение воевало. 2 дедушек и 1 бабушка, не будучи совершеннолетними, ушли на фронт добровольцами. Еще 1 бабушка с 2 младенцами ушла в партизанский отряд. Каждый год, 9 мая, неважно, кто из членов нашей семьи где находится, мы все вспоминаем наших родных, мы вспоминаем их по-хорошему, потому что это те люди, которые помогли сохранить нам мирное небо, которые сделали все для того, чтобы мы сейчас жили безопасно и хорошо. И сейчас, когда смотришь уже на своих детей, когда старшему уже больше 18 лет, и понимаешь, что дед еще в более молодом возрасте пошел на войну, это немножко цепляет, конечно. 9 мая – особенный день для нашей семьи. Мой дед Қалдыбаев Қабатай был ветераном Великой Отечественной войны и сам работал долгие годы в противопожарной службе. Я горжусь, что я и мой брат продолжаем его дело и стали работником системы ЧС. Мой дед Жимбек Ожарпар, 1912 года рождения, призывник армейского ВК Казахской ССР. Я горжусь своим дедом. Он был храбрым, отважным, добровольно пошел воевать в Великой Отечественной войне. В этот день я хотел бы вспомнить про своего деда. О нем информации не было, числился без вести пропавшим. Немного времени пройдя, в 1985 году, родные читали в газете про него, написали то, что погиб и посмертно был награжден медалью. Хотел бы сказать большое огромное спасибо нашим ветеранам, участникам войны за наше светлое будущее, за мирное небо над головой. Это огромная душевная рана в человеческих сердцах. Перед этими смелыми, самоотверженными людьми мы всегда будем в долгу. Я искренне горжусь своим дедом и буду с радостью про него рассказывать своим детям в надежде на то, что они расскажут своим. Никто не забыт, ничто не забыто. Уважаемые коллеги из стран СНГ, я вас всех поздравляю от всей души с 78-летием годовщины Великой Отечественной войны. С праздником вас! Мы вас всех поздравляем с победой в Великой Отечественной войне! Когда я поступил в училище, был курсантом, и первый мой приезд домой, первый мой отпуск, захожу в дом, а дедушка как раз сидел за столом, и вот его взгляд, он тогда заплакал. Нарыдал внучек, вот это я тобой горжусь. Что бы я ему сказал? Наверное, в нашей этой ситуации я бы, наверное, сказал: дед, как я понимаю то, через что вы прошли. И, наверное, бы повторил его слова, как он мне один раз говорил: не дай Бог это пройти кому-то еще. Мой дедушка был штурманом авиационных полков. На разных фронтах участвовал в боях. В годы Великой Отечественной войны в составе 10-го, 24-го, 224-го авиаполков был штурманом. Совершил за свое
в боевую славу более 100 вылетов. За мужество и героизм, проявленные в боях, был удостоен почетным званием Героя Советского Союза, орденом Ленина и Золотой Звезды, и множество других наград. Данный праздник, я считаю, что нужно постоянно отмечать и чтить память наших ветеранов, так как они дали нам свободу. Чтобы впредь такого больше не повторилось, чтобы молодое поколение понимало и знало, какой дорогой ценой нам дана эта свобода.